Репортаж. Представляете, та парковка, на которую мы вчера заехали, платная, она была 2 евро в час. И мы посчитали, что сегодня выезжаем, мы должны будем заплатить порядка 30 евро. Мы заехали в 9 вечера ровно, а выехать хотели сейчас в 11:18. Вот, и мы такие пришли туда, и там будка пустая, которая по талонам, где ты расплачиваешься, поднят шлагбаум, вообще никого нет, выжжена из серии пустыня, тишина. Ну, все, мы забрали машину и уехали. Вот так вот. Перед этим была ночь, мы тоже не успели на бесплатный паркинг, и мы нашли парковку за 5 евро в сутки. И там была похожая ситуация, только с нас сразу взяли 5 евро. А утром, когда мы пришли, мы говорим, когда забирать машину? Они говорят, ну, типа завтра, в любое время, желательно до 12. И забирали машину в 12, и то же самое. Никого нет, вообще просто поднятый шлагбаум, заходите и по серии бери. Поэтому здесь, видимо, такая система, что вот эти вот многие шлагбаумы, они работают такой чисто вечером на турпоток часов до 2 до 3 ночи, берут 2 евро в час за паркинг, а потом, ну, соответственно, где-то в 3 часа, в 4 часа ночи они эту будку свою закрывают, шлагбаум поднимают, и ты утром приходишь, забираешь машину. Но мы так поняли, потому что, ну, как-то тупо же там стоять и ждать, пока они вернутся, во сколько они начинают работать. Скорее всего, в 7 вечера, когда закрывается заезд в старый город, закрываются все бесплатные паркинги. Видимо, тогда они выходят на смену все. Кто-то берет сразу, вот говорю, по 5 евро, кто-то 2 евро в час. Ну, наверное, с расчетом, что люди приезжают поужинать и платят, допустим, по 2 евро в час. Итого там 3 часа посидели в ресторане, 6 евро заплатили. То есть эти паркинги не рассчитаны на суточные парковки. Ну, наверное, так, в общем, вот такая история. А ты как думаешь, мы все правильно поняли? Я думаю, да. Думаю, так и есть. Просто собирают деньги просто в вечернее время. За вечернее время, да. Потому что иначе был бы закрыт этот шлагбаум, мы бы не смогли выехать. Мы продолжаем флешмоб, который запустил Андрей в первый же день нашего приезда. Это завтраки. То есть тема с завтраками у нас продолжается. У Андрея замок Кастильо. Да, Кастильо брекфаст, то есть завтрак фирменный, завтрак в замке. Потому что само вот это заведение находится в замке. А у меня просто омлет с ветчиной и сыром. Мой омлет стоит 5,50 евро. 6,50. У Андрея подороже 6,50. Ну вот он сейчас попробует. Там авокадо, наверное, за счет авокадо джем, дороже. джем, И авокадо, джем, ну и прикольно, джем. да, очень интересно. Фирменный завтрак. Ну все, погнали. Вот этот замок, как бы, не как бы, а бы. Смотрите, какой мне бокал принесли. До краев налили, от души душевно в душу. Как сказал бы, врежь. Классно. Андрей говорит, ой, ну ты так сильно не обольщайся, он просто задумался в такую жару. А можно я буду обольщаться и буду думать, что мне вот хотелось ему налить с горочкой. Андрей выдумщик. Приехали на границу с Албанией в ресторан «Рыбный Мишка». Где-то он в ютубе посмотрел, что есть хороший рыбный ресторан. Ой, как красиво. Мишку. Там, наверное, вид какой-то на море есть. На реку. На море, а на реку. А, на реку. А, на реку. Тут река есть. Ура, ребят. Тут есть река. Сейчас все поснимаем. Ресторан. Смотри, 4 звезды. TripAdvisor, все. По карте принимают. Для нас это очень актуально. Это сокровище нашего ресторана. Вы видите, смотрите в зеркало и как бы вы становитесь
прославиться своей рыбой. Это рыбный ресторан. Это вот такой шашлычок с осьминогом и с креветками. И тут есть еще... Так, осьминог вижу. Кальмарчик. Вот, кальмарчик еще есть. Вау, супер. И пюрешечка. Все по классике, да? Помнишь, осьминог мы всегда ели с пюрешечкой. Такой вот комплимент. Булочки. Чесночная паста. Вот такой вот вид на прекрасный. Подгорицу, это столица Черногории, но так как мы вчера намучились с поиском парковки, вернувшись после 7 вечера, то нам нужно уложиться, посмотреть ее очень быстро, чтобы успеть вернуться до 7 вечера и припарковаться на бесплатной парковке в порту. Значит, мы едем уже проверенной дорогой, этой дорогой мы ездили вчера в далекие края, так что сегодня должно быть уже полегче в плане дорожной ситуации. Еще сегодня впервые я попробовала раки. Видно по моим глазам, что я попробовала раки. Произошла небольшая ошибка. Андрей решил уточнить, что пьет мужчина за соседним столиком. Раки. Вот. И официант подумал, что Андрей тоже хочет раки, а Андрюша за рулем, поэтому раки пришлось пробовать с английским завтраком мне. Ну ничего, попробовала. Как видите, все в порядке. Пока. Я надеюсь, пока. Сейчас Подгорица вздрогнет от меня после раки. Вообще, возвращаясь к теме алкоголя, я не пью крепко, ну то есть ничего там крепче вина, так скажем, и просекко. Но вот сегодня я попробовала. Там была такая маленькая стопочка, 50 грамм, вообще как бы ни о чем. 2 глоточка у меня получилось. Вот. И она так согревает, знаете, как будто бы это средство от кашля или чего-то такого, как микстура какая-то, потому что такое получается в горле ощущение такого, ну как будто бы, я не знаю, какую-то грелку выпил. Но ничего я там не зажмуривалась, я просто видела, как люди водку какую-то там зажмуриваются, а тут нет. Довольно-таки мягкий напиток, мягкий, приятный, и ну, вот это только вот горечь, да, такая есть в плане, что согревает. Такие ощущения интересные очень. Но мне хватило. Я попробовала, я довольна. Может говорит, не пробуй, ты же пиво только что пила. Ну а что делать, выливать его, что ли? Раки твои нет. Вот мы заехали в Подгорицу, проехали уже справа от нас был аэропорт, мы его не видели, он был где-то далеко. И сейчас мы проезжаем по знаменитому мосту Миллениум. Классный мост. Дороги все ровные, аккуратные, ехать одно удовольствие. Хотя раки этому столику больше не наливать. После раки выпила уже 2 стакана воды, это 3-й. Все пересохло во рту у меня. Вот такой напиток. Заставляет пить воду. Пользуйтесь лайфхаком. Даже если вы не очень любите воду.
Вы ее полюбите после 50 грамм райки. Норма на литр в день вам гарантирована. Будет обеспечено, да. Такое кафе в торговом центре Астория. Мы зашли в торговый центр Big Fashion. Почему-то так вел навигатор, хотя забивали Delta City Mall. Delta City Mall на навигаторе мы не нашли, поэтому мы сейчас в Big Fashion. В таком вот заведении. Такие адреса. Мудрствовать лукаво не стали, просто десертики заказали. Съедим десертики, поедем в старый город. Шопинг нас разочаровал. Видишь, это сеть. Ага, я поняла, да, что это сеть. Да. Вот еще прикол. Вода стоит почти так же, как бутылочка вина. То есть вот эта маленькая бутылочка вина стоит 4,50, а бутылка воды, вот такая бутылочка воды, стоит 4,30. Так что выбирайте, вино или вода, по цене одно и то же. Это мой первый десерт, наверное, года за 3. Я вообще очень редко ем десерты. Вот сегодня захотелось, день такой. Сейчас возьмем ложку и будем кушать. Не знаю, как правильно его есть. Это вот суфле, наверное, нужно макать сюда. Из меня тот еще, знаете, сладкоежка. Мне кажется, горячий внутри. Мне кажется, я обожгла язык. Ой, он горячий. Очень вкусный. Надо быстро закусить мороженое. Вот теперь бутобене, как говорят итальянцы. Мороженка как раз местное. Ну что же, горячий. Да, ты аккуратнее, а то я обожгла язык. Yes, thank you. Ну и как? Попробуем. Тоже горячее? Горячий. Тоже горячее. Я теперь буду знать. Я просто вообще в десертах не разбираюсь. Буду знать, что суфле подается вот в таком виде, что оно горячее, надо аккуратно. Наверное, поэтому и мороженку дают, чтобы сразу остудить сей жар. Так что, ребятки, будьте аккуратны. Такой вот здесь небольшой торговый центр. На самом деле я так и не смогла на Google картах найти Delta Mall. То есть все дороги ведут в Big Fashion, хотя он маленький. Еще есть Mall of Montenegro. Говорят, он очень большой. И я не знаю, успеем мы сегодня до него доехать или нет, потому что мы хотим заехать в старый центр. И, как мы поняли, он начинается от площади Независимости. И мы, наверное, все-таки в первую очередь поедем туда, там погуляем, посмотрим площадь Независимости. Если останется время, то заедем в Mall of Montenegro. Ну, посмотрим. Ну, в принципе, сказать, что здесь есть какие-то магазины, которых прям вот нет, вот именно в этом торговом центре, которых прям вот нет в Ереване, я так не могу сказать. То есть мы живем сейчас в Армении, и у нас, в принципе, и Карпиза есть, и Зара, и Страдивариус, и
Бершка, поэтому здесь как-то я не охала, не ахала. Ну, единственное, да, здесь есть официальный Apple Store. Мы туда зашли, 15-й iPhone, где-то там типа, 1000 евро стоит, как и везде. Но мы не собирались в эту поездку делать никаких крупных покупок. Вот, поэтому Андрей вот хотел посмотреть макбуки, айфоны, я ему не дала. Он на меня рассердился, что я не дала ему походить, посмотреть. Ну, иногда, да, нужно напоминать о том, что у нас есть определенный бюджет. Нашли парковку прямо рядом со старым городом, ну, рядом с площадью Независимости. 70 центов в час. На самом деле парковок много. Есть вот такие под шлагбаумом, удобно очень. И есть парковки там что-то через СМС-ку. Ну, какая-то схема такая через СМС-ку и через приложение. Но это больше для местных. Знаете, как в Москве паркинг оплачиваешь по СМС-ке, по телефону, либо на телефон надо деньги положить, либо с приложения. Вот она, площадь Независимости. Никого сегодня здесь в центре нет. Подгорица, пока мы ехали на машине, показалась нам очень чистым, уютным городом, современным. Здесь все как-то очень приятно. А вот эти маркеты, Арома Маркет, Андрей сказал, что это как наша азбука вкуса. А есть Hard Rock кафе, мы хотим зайти купить футболку. Будем коллекционировать футболки. Есть. Так ты хочешь открывалки или футболки коллекционировать? Хорошо. Так пойдем, может, мимо фонтана пройдемся. Все-таки это достопримечательность. Хорошо. В каких-то указателях написано на карте, что это площадь Республики, в каких-то написано, что это площадь Независимости. Как правильно? Напишите. Ну вот, наверное, вот отсюда я читала, что севернее площади находится пешеходная улица. Вот, наверное, отсюда она идет, скорее всего. Пойдем посмотрим сувениры. Здесь север. Да, пойдем. Пойдем уже дальше. Пойдем.
Дуо. Сова по центру. Это привет от Дуолингва. Лингва. Ну выбирай, я не знаю, выбирай, тебе выбирать. Это какая-то вообще гавайский вариант. Пошли гулять по старому городу. Вот первое, на что обратили внимание, что есть стирки, как в Испании, платные лондри от LG. То есть там машинки внутри LG стоят. Это просто очень удобный сервис. Но, наверное, многим непонятно, как так, ведь у всех есть машинки стиральные. Я жила в общежитии студенческом. У меня была своя собственная комната, как студия, с кухней и с ванной, совмещенной с санузлом. Но естественно, ни у кого в комнатах, даже в таких лакшери отдельных, не было стиралки. И это супер удобно, когда есть такие лондри прачечные. Потому что, у нас она была на минус первом этаже, особо идти никуда не надо было. Там стоило копейки реально. Дело в том, что там не только стирка, там еще перекладываешь в другую машинку, в сушку. И вещи даже гладить не надо. После сушки они просто идеально прямые. Они просто вот без единой складочки. И запах. Я никогда не приносила свои средства. Я выбирала средства, которые уже встроены. Там чуть подороже получается. Но этот аромат, ребята, одежды после такой сушки просто нереальный. Ну и еще я знаю, что многие жители Барселоны, у которых нет возможности установить стиралку, например, владелец апартаментов против или еще по какой-то причине, они с тележкой ходят, в тележку складывают, называется тачка, как бы сумка на колесиках, одежду, загружают туда, везут. Наши люди, у них стереотип, типа, ой, это там для бомжей, для бедных, там еще для кого. Нет, абсолютно нормальные люди ходят и пользуются таким сервисом. Он платный, там есть камеры наблюдения, все безопасно. Другое дело, что ты, конечно, не знаешь в этой машинке, что до тебя стиралось. Извините, там, ладно, не буду говорить. Вот, но это так, для особо сильно впечатлительных. По сути, когда ты открываешь машинку, это обычная, чистая, профессиональная машина, без всяких там каких-то чужих следов. Так, мы идем искать памятник Пушкину. У нас есть традиция. Мы в каждом городе ищем памятник Пушкину, где бы мы не были, в России или за границей. Мы всегда ищем памятник Пушкину, это наша традиция, и мы всегда с ним фотографируемся. Это наш любимый поэт, наша гордость. И сейчас будет сделана новая фотография. В отличие от Ульцина, все пустынно. В Ульцине-то там вообще джага-джага. Все люди на работе.
все-таки Подгорица – это столица, деловой, ну, как бы деловой, культурный центр, не курортный как бы край. Ну, мы, знаете, так, очень, конечно, бегом-бегом сегодня гуляем. Пока разобрались с парковкой, пока туда-сюда, в Hard Rock кафе зашли, к Пушкину сходили в гости, по старому городу чуть-чуть потопали. В торговый центр заехали, правда, не в тот, который планировали. Ну, может быть, оно все к лучшему. Ну а здесь, я так понимаю, и все. До конца будут бары, бары, бары. Туда идти смысла нет. Стадион. Вот. Духовный центр. А, да, давай налево, да. Или направо, как хочешь, выбирай. Я полностью полагаюсь сегодня на тебя. Ты сегодня угостил меня раки. Вот таким коротким получился обзор на центр столицы. Время пролетело молниеносно, как в принципе молниеносно пролетела и вся поездка. На обратном пути заехали в супермаркет за вином и сыром, цены вы видите на экране, и зашли в магазин с гаджетами, где мне тоже кое-что перепало. Заехали в один технологический магазин, как в нашем видео, Эльдорадо. Называется Техномакс. И мне там муж купил подарок. Наконец-то у меня не будет трясущейся съемки. У меня будет стабилизация будет у меня. Потому что мы купили чудо-девайс. Та-дам! 185 евро. Это значит, что я буду снимать еще больше контента, и у меня не будет так трястись телефон, как он трясется сейчас по дороге. Мы пришли в обычный барчик по напиточку. Взяли. Здесь просто удобно еще то, что ты спрячешь. Такое кресло тоже, можешь подушку убрать. А, ну кресло удобное, поэтому, наверное, да. Может быть, да. Мы просто размышляем на тему, что ж людям нравится в этом баре, в этом местечке. Объясню почему. Потому что цены здесь выше, чем, вот, допустим, в ресторанах, которые вот здесь. Вот, наш любимый, например, Арагоста. Ну смотри, вино дороже, 6 евро. Не 4, не 5, а 6. А пиво твое тоже дороже, не 3,50, а 4. Я просто, да, спрашиваю,
Андрей, как думаешь, почему люди сюда так часто заходят? Ну, сейчас пусто, но днем битком. Здесь в основном, И вечером здесь битком. В основном же напитки. Ну, напитки, это как коктейль-бар, и да. мороженое там, ну, как Ну, вот такой, или да. десерт. Просто Ну, барчик, да. Даже туалет, как раз походу, нет для, своего. ну, для пляжа, наверное, Для больше, пляжа да. в основном. Ну и вечером просто можно А вечером, может, вид, да, нравится? Когда огоньки горят. возле моря.